Застіля невід'ємна частина новорічного гуляння. А щоб веселощі тривали всю ніч і ранок не видався похмурим. Дуже просто правильно правильне Тобто Той має перед тим, як він садиться за стол, все таки поїсти. Причому поєсть не салатики, не вінігретіки довжен ліч пищеварітну систему реальний кусок м'яса, риби, птиці. Науково доведено. Білок перетравлюється довго: свинина – 8-9 годин, біле м'ясо та риба – 5-6 годин, молоко 3,5. А отже, я сидять желудок. Желудок, двенадцатиперстная кишка. Ну, здесь печень находится. Значит, смотрите, что получается. Если попал алкоголь, стопочка попала сюда, ей ничто не мешает. Она спокойно уйдет в двенадцатиперстную кишку, и отсюда попадет в печень. Вот. Для того, чтобы стопку эту притормозить, нужно что сделать? Положить сюда какую-то массу мяса. Следующая стопка, она попадет не сюда, она попадет вот сюда. Она в центр попадет. И фактически связавшись, растворившись в белке, в зависимости от того, насколько долго белок переваривается, вот эта вот стопка будет также долго всасываться в кровь. Про то, как залишаться тверезом в скельце, в народе ходит чимало мифов. Миф в том, что нужно съесть жир. Жир растворяет прекрасно алкоголь и не является для него барьером. Единственное, что получится, жир растворит алкоголь, не даст ему попасть вначале к печени уйдет мимо по лимфатической системы, пойдет через легкие. И человек выпил немного, а перегар будет такой, как будто бы он выпил ведро водки. Святковый стил начинается с легких закусок. Салаты, бутерброды, тоже не налягайте и на напои. Есть мифы, салаты не нужно и кушать перед этим. Они вредят и пищеварению, не дают связать алкоголь. Какой-то каши, хлеб, это все не держит алкоголь, поэтому доза, которая попала рядом, всасывается спокойно в кровь. Аби запобігти отруєнню, прискіпливо поставтеся до якості продуктів на вашому столі. Алкоголь чудний розтворіть для многих хімічних віщів. Якщо продукти питання були, ну скажем так, не совсем натуральними, или напитки были були інші, не совсем натуральними. Зі їх поражающее действие будет выше. і фактически вред для організму теж будет выше. Тим, хто на свій страх і ризик вирішив у цю ніч побити рекорди випитого, ще одна порада: відмовтесь від десерту, адже солодке активує роботу печінки, і алкоголь розщеплюється ще швидше. Тож святкуйте так, щоб на ранок залишилися приємні спогади, а не головний біль.